Добрый день, дорогие друзья! Это видео для тех, кому интересен опыт жизни без холодильника. Я продала свой холодильник 4 недели назад. Почти сразу я уехала в отпуск и отсутствовала более 3 недель. Сейчас вернулась и сделала закупку в магазине «Пятерочка» на сумму 584 рубля. Здесь, как вы видите, свежие овощи и фрукты, бананы. Творог нужно съесть сразу, а остальное все может храниться очень долго. Я планирую использовать эти продукты в течение 3-4 дней. Всего вам доброго, до новых встреч!